Привет. Добрый вечер. Чего, чего общаетесь? Зараз, может быть, одна тема. Война, политика. Какие запр... вопросы у вас? Если запропонуете, может, іншу, но если смогу поддержать. Ну, я не знаю, как вы думаете, у Трампа своя повестка. Как вы думаете, вот именно вот Трамп, что у него в голове? Какие вот он моменты несет? Он действительно хочет закончить войну или он хочет как-то все равно прохайпиться, так как это вот больше как-то еще денег заработать, там где-то что-то как-то отжать с Украины. Я понимаю, что с Россией это уже у него это не пройдет, скорее всего, но Украина для него это уже Скорее всего, как дон, ну как, как, снять, донор какой-то такой, чтобы закрывать дырки в своем там бюджете, скажем так. Как он, что он видит в Украине вот? Вам лучше именно на русском Trump. языке с вами общаться. Да можете на украинском. Я украинский язык это такое. Я могу сам спелкуваться на украинском языке даже я вважаю краще за вас это вот дуже это даже не читает этот за язык украинского ну, то ваша, поэтому как, ваша вам, как вам угодно такая, да, но... Ну, ж... Да, да, это мое личное, личное мое мнение. Да. да вы же знаете, еще, украинская мова принята. Ну, разумею, инвестом, разумею. Я как Рема. Я знаю, разумею, да, разумею, разумею. Тому я мову, да. Ви можете її не поважати, можете її то не цінити, то ваша особиста така. Я матч... не кажу, що я не поважаю, я кажу, що я не говорю, что це я не вважаю, що це окрема мова, це як ви, як ви говорите, суржик, это суржик. Суржик это не мова. Но есть розумію. мова, есть ну, є так. мова. Як як? суржик, я говорю, я на могу на суржике говорить лучше, чем вы. А мову, лично вы даже мову, вы мову даже не знаете. Даже вы. Вы, вы знаете поэт, вас даже такой как поэт Стефаник. Вы его читали? Не, я не читал Стефаник, конечно. Ну, откройте, давайте приколимся. Радио... Давайте откинем все сейчас. Открывайте Я не буду стефаник. вам сейчас э, спорить, нет, нет, кто, кто разговаривает на суре, Нет, разговаривает у кого Откинем наши мовы. вот эти вот мовные, вот эти мовные. Вот мовны. Давайте так, у вас есть второй гаджет какой-нибудь? Открыть Стефаника, любой стих. Не, я, я не буду тебя работать. Давайте вы открою мне я. Можете, давайте, можете, вы не можете, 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 можете прочитать. прочитать вот давайте знаете, все откинем. Вы мне можете прочитать и найти. Давайте и сделаем так. Я вот просто, я буду читать, и вы будете мне переводить, если вы сможете. Все, вопросов нет. Я буду ну, в хроме, в гугле заходить. Туржик – это смесь румынского, молдовского, российского, белорусского. Ну, зараз а ви, ваше украинское настоящий зараз язык. Ви, я, я, вами, хотел вам, я, я хотел сказать, нами, вам комментировать. Вы заперечуете, заперечуете существование украинской мовы. Нет. Я хочу вам настоящий украинский язык. Ну, давайте, давайте, будете продолжать наш, наш диалог dochy, или нет? Давайте послушаем Стефа... Давайте так. Стефанек, верши. Стефанек, Василь тексти творив вот чтобы вы понимали я там показываю чтобы вы не думали это в гугле я нахожу вот видите вот сейчас я буду открывать и буду вам читать и вы переведите мне как знаток украинской мовы угу. ну чтобы не было ничего там такого там я не знаю добро добро да, давай это послухаем да. сейчас верши верши, верши будут Верши я слухаю Сейчас. Так что-то у меня Google не хочет Стефаны открывать открывать. Кажет, еще Москаль. Це же это. А у вас есть еще гад? А вы не можете вы не с не с компьютера, нет? Я с компьютера, да. А ну открою параллельно. Стефан и квасы. Ефтб. Давайте спробуем. А ну, Стефан и Квасиль, творы. Угу. Стоп, давайте разберем. Стоп, стоп, стоп. Вот а теперь остановимся. Кумы летили за те, что все вкопаны. Что это означает? Кумы за то сидели, как вкопаны. Все. А что это говорит? О чем это говорит? не двигаясь. Сидели как вкопанные, не двигались. Короче, ну, я понял, что вам важно я понял, я это, я это, я это, я это Ну, понятно. А Я понял, а что вам важно это. Я что они сидели как вкопанные. Давай... Не, понятно. Ну... Они потому что сидели как вкопанные, непонятно. А зачем они сидели? да, это... Знаете... Право, почему-то а а чому? вы не понимаете украинскую мову, но ну, я все, что я прочитал, я все хорошо разумею. Да я понимаю, лучше про... за тебя, мальчик. Я общаюсь с мовой, лучше за тебя. Давайте прочитать давай дальше, про дальше. давай, давай. Вы его там про Трампа запытали про Трампа? Не, не, не. давай дальше Стефаника читать. Я знаю, там такой бред начинается, что просто, там но просто давайте, не в мозгу давайте, если вы найдете мне бред, вы мне почитаете. тут Бо це ж ваши, ваши... Сейчас ж... Тебе, подожди, что ты? Ваши заявки, что там бред починається. Що ну давай А ну давайте, давайте. Это что-то нормально ты читал, я не знаю, это, скорее всего, даже не Стефаник. О. <свят> так, поэзия, это Стефанек, твора, я тебе кажу, что это что-то не ты. То, что я читал там верши, там такое, что хер, там вообще, там, я даже не знаю, там поляки даже не поймут, о чем он писал. Да вы не смеетесь? Так, подожди, дай мне, чтобы открыл. Давай через Яндекс зайду. Что этот VPN включать? Я его не включаю практически. Все. Все. А вы с Витки сами будете? В Севастополь. Севастополь. И, и Зарастами знаходы из Севастополе. Да, я здесь родился. Там, где родился, там пригодился. Да, у меня написано, что вы из Украины. Украину пишешь. Место знахождения Украина. Не, ну то оно правильно пишет. Ну сказать, это оно Севастоп... до сих пор пишет. Но что оно, Украина... оно не везде пишет. Ну, 20 лет было, да. Ну, оно то и заразается. Купованной территории. Ну, это ваших важных фантазиях. Мы-то не хотим. Жители, как она, как она решает. Решают люди. Как вы говорите, у вас Майдан был? Вы решили так, на Майдане. Звучально, звучально. Вы решили на своем Майдане, мы по-другому решили. Все. Так же самое мы на своем Майдане решаем. Правильно? У нас же люди решают, как вы рассуждаете. Звучайно, звучайно. Майдан решает, правильно? Все, у нас такой же самый Майдан. Ми зробимо, ми и свого Майдану що сделаем. Так, все, Майдан знашов. Тільки ви вирішили це за допомогою нет. іншої країни. А нам це не важливо. Ми русский, ми решаем, як ага ми хотим. Это не важно, это не важно. В 2014 году это была не страна, как вы считаете. В 2014 году мы решили, как мы хотим, как мы, как наша душа, как наша душа. Мы русские, мы русские люди, мы, мы русские, мы не хохлы. Мы все. И никогда ими не будем. И наши, блин, наши деды проливали за эту землю кровь. А хохлы никогда не проливали. Знаете, они чему, были всегда предатели. Рішення, то, они ви, всегда то, присягали. Вы ваше решение, то оно не легитимное ваше решение. Я Знаете, хотел чему? голосовать лично. Я, моя Потому мать ходила, моя жена было ходила. Потому что ваше державою агрессором, яка завела туди свои войска и окупувала эту территорию. Тому ваше, ваш выбор, він був нелегітимний. От якби там, на вашій території, без участі іншої держави, без участі інших військ, іншої держави, було вам дано право вирішувати, де і як ви будете знаходитись окремо від України або разом з Україною, тоді ваше рішення було б легітимне. А так як ви, ви прості колаборанти. По-іншому вас не можна ніяк назвати. Я вимкну вам, я вимкну вам звук, вас, я вас не чую. Ви можете мені не розповідати. Коли будете готові щось казати і, або слухати, ви можете махнути мені рукою.